Здравствуйте, уважаемые подписчики! Сегодня мы с вами поговорим о кашле, а точнее о затянувшемся кашле на фоне ОРВИ. Меня зовут Айна Бабаева, я врач-терапевт, кардиолог, семейный доктор. Почему затрагиваю сегодня эту тему? Потому что мы находимся в самом разгаре ОРВИ и гриппа, и это самые распространенные вопросы на онлайн-консультации. Что нужно в первую очередь понимать? Нужно понимать, что кашель – это симптом, а не заболевание. И на фоне острой респираторной вирусной инфекции, когда происходит воспалительный процесс, увеличивается количество слизи в дыхательных путях, и мозг подает сигнал о том, что нужно ее оттуда эвакуировать. Эвакуируется она с помощью кашля. Так что кашель – это наш друг, а не враг. И он помогает нам лечиться, то есть избавляться от лишней вот этой слизи. Нужно понимать, что в 95% случаев при ОРВИ кашель может длиться до 3 недель и совершенно спокойно, без осложнений разрешаться и без лекарств. Но при этом необходимо знать определенные признаки, которые могут нам говорить о том, что состояние осложнилось. Бактериальные осложнения дают такую симптоматику, как, во-первых, это на фоне общего улучшения состояния. Вам стало лучше, симптомы простуды утихли, но вдруг ни с того ни с сего снова повышается температура. Становится хуже общее состояние, учащается сердцебиение, учащается дыхание, появляется одышка, боли в грудной клетке, либо появляются какие-то затруднения дыхания. Все это, а также еще и окрашивание мокроты, да, если мокрота стала зеленого, гнойного такого цвета, либо если мокрота имеет какие-то прожилки крови, все это нам говорит о том, что, возможно, есть какие-то осложнения и нужно обратиться к врачу. Если же таких тревожных признаков нет, ваше состояние общее улучшилось, но вас мучительно беспокоит кашель, то необходимо создать условия, при котором этот кашель постепенно разрешится. Во-первых, это увлажнение помещения, в котором вы находитесь, с помощью увлажнительного воздуха. Чем суше воздух, чем тяжелее организму, тем слизь становится гуще, и организму тяжелее ее эвакуировать. Поэтому увлажняем воздух. Увлажнять слизистые, то есть пить теплое питье, да, вода, морс, чай теплый, неважно. Вы пьете, увлажняете слизистые, опять-таки лучше эвакуируется эта слизь. Также еще нужно уделить внимание еще причине кашля. То есть если у вас есть невылеченный насморк длительный, это все стекает по задней стенке и раздражает, и тоже появляется кашель. И этот кашель не закончится, пока вы не вылечите насморк. Насморк мы лечим также солевыми растворами, промываниями, орошениями слизистой носа. Если происходят какие-то трудности и насморк также затягивается, тоже обращаемся к врачу. Следующее, что еще необходимо сделать? Необходимо принять, также еще мы можем использовать мед. Мед, он действительно успокаивает, и на ночь чайная ложка меда помогает меньше раздражать слизистую и кашлять. Все эти условия, если они будут соблюдены, то выздоровление наступит гораздо быстрее. Что касается препаратов от кашля. Есть разные группы препаратов от кашля. Это есть противокашлевые препараты, которые полностью блокируют кашлевой центр и не дают нам кашлять совсем. То есть вот когда организму нужно освободиться от слизи, а вы принимаете противокашлевые препараты, естественно, этого не будет происходить, слизь будет копиться, воспаление может распространиться, и ничего хорошего из этого не выйдет. Поэтому противокашлевые препараты, они прописываются строго по показаниям строго врачом. Что касается отхаркивающих препаратов и муколитиков, они увеличивают количество мокроты, делают ее более жидкой и тем самым улучшают ее отхождение. Но, опять-таки, если вышеперечисленные условия, которые мы с вами обсудили, то есть увлажнение воздуха, увлажнение слизистых, если все это будете вы соблюдать, то, скорее всего, вам и эти препараты не понадобятся. Тем не менее, если вы заметили, что вам сложно откашливаться, вам сложно, мокрота совершенно не отходит, то да, возможно, вам нужны такие препараты. И опять-таки мы обращаемся к врачу. После осмотра, после аускультации и, возможно, каких-то дополнительных исследований врач решит, нужны ли вам какие-либо препараты дополнительные. Если же вы все-таки решили принимать отхаркивающие препараты самостоятельно, или же муколитики, ни в коем случае нельзя их комбинировать с противокашлевыми препаратами. То есть вы понимаете, что тогда произойдет. Да? Мокрота будет увеличиваться, разжижаться, а
мозг будет подавать сигнал о том, что кашлять нельзя. И что произойдет? Мокрота накопится, воспаление может распространиться еще более. Поэтому не используем их вместе. Что касается антибиотиков при затянувшемся кашле, конечно же сразу, если кашель долго, принимать антибиотики не стоит. Как я уже сказала, в норме до 3 недель может кашель сохраняться. И мы назвали с вами уже тревожные симптомы, которые важно знать. С ними нужно обратиться к врачу, и только врач решает, необходимо ли вам принимать антибиотики. Что касается КТ и рентгенографии дополнительно. Если вам врач не рекомендовал делать эти исследования, то их делать не нужно. Поверьте, если есть какие-то показания, врачи направляют на эти исследования. Самостоятельно делать лишний раз компьютерную томографию, как сейчас это стали люди делать, не стоит. Я бы не советовала. Ко всему есть свои показания. Будьте здоровы, не болейте, подписывайтесь на мой канал, я буду рассказывать еще много-много интересного о вашем здоровье, о том, как его поддержать, о том, как жить с хроническими заболеваниями.